Здравствуйте, ребята! Сегодня мы с вами слепим лучшего друга Винни-Пуха, Пятачка. У Пятачка есть голубые шортики, поэтому за основу мы возьмем пластилин голубого цвета. Отрезаем примерно четверть бруска и разминаем кусочек пластилина. Раскатываем его в толстую колбаску. Вот в такую. С одной стороны тщательно замазываем неровности. Основа под шорты готова. Теперь сделаем верхнюю часть туловища Пятачка. Пятачок у нас розового цвета, поэтому возьмем брусок розового пластилина и отрежем небольшое количество. Разминаем кусочек и скатываем его в шарик. Шарик прикладываем к одной из сторон шорт и аккуратно придавливаем. Вот так. Туловище у нас готово. Теперь сделаем узор на шортики, но сначала очистим нашу палетку. У Пятачка шортики в белую клетку. Так что мы с вами возьмем кусочек белого пластилина и раскатаем его в тонкие-тонкие колбаски. Чем тоньше у нас будут колбаски, тем аккуратнее получится узор на шортиках. Если вам неудобно раскатывать сразу длинную колбаску, то разделите пластилин на несколько частей. И из каждой части скатайте короткую, но тонкую колбаску. Ну что ж, наши колбаски готовы. Теперь начнем их прикреплять к голубому пластилину. Первую колбаску обернем вокруг туловища. Вот так. Вначале приложите ее. Лишний кончик можно отрезать. А теперь придавите. Первый уровень клетки у нас с вами готов. Теперь возьмем вторую колбаску и проделываем то же самое. Прикладываем чуть ниже первой, оборачиваем и придавливаем. То же самое с третьей. Прикладываем колбаску и аккуратно ее придавливаем. Постарайтесь придавливать колбаски аккуратно, чтобы они лежали ровно. Тогда и клетка на шортиках получится ровная. Следующие колбаски прикрепляем вертикально. Вот так. То же самое со следующей колбаской. Прикладываем и придавливаем. Получается вот такая клетка. Шортики почти готовы. С помощью стека очистим палетку от белого пластилина. И возьмем еще немного голубого, чтобы сделать штанины. Отрываем небольшое количество и разделяем его на две равные части. Из каждой части катаем шарик. А из шарика катаем толстую колбаску. Теперь с помощью крабиков сплющим немного наши колбаски. Вот так. Получились вот такие пенечки. Теперь прикрепляем штанины к шортам.
слегка придавливая. Отлично! Теперь шорты точно готовы. Самое время сделать пятачку голову. Возьмем немного розового пластилина. Разомнем его и скатаем в шар. Чем ровнее мы с вами сделаем шар, тем аккуратнее получится голова у пятачка. Прикрепляем шарик к туловищу, слегка придавливая. Вот так. Теперь сделаем ушки нашему пятачку. Оторвем совсем небольшое количество розового пластилина и разомнем его в руках. Скатайте из пластилина колбаску, чтобы проще было его разделить. С помощью стека поделите колбаску на две равные части. Каждую часть еще немного прокатайте. Теперь плющим наши колбаски. Вот так. С одной стороны у ленты краешек сделаем чуть более острым. Вот так. Ушко готово. Точно так же делаем второе. Разминаем нашу колбаску. И у одной стороны ленты заостряем краешек. Отлично. Теперь можно прикрепить уши на макушку нашему пятачку. Слегка придавите уши. Одно ухо можно немного согнуть. Вот так. А второе ухо может стоять торчком. Отлично, уши пятачка готовы. Теперь он сможет слушать песни Винни-Пуха. Пятачку не хватает своего собственного пятака. Для этого возьмем более яркий цвет пластилина. Можно даже красный, но у меня ярко-ярко-розовый. Отщепляем небольшое количество и скатываем в шарик. Шарик раскатываем в колбаску, а колбаску плющим крабиком, как я показала на видео. Прикрепляем пятачок вот сюда. Отличный носик получается. Самое время сделать глаза. Глаза у пятачка голубые. Отщепляем совсем небольшое количество и скатываем два шарика. Шарики раскатываем в толстые колбаски. И прикрепляем к пятачку, слегка придавливая. Глазки почти готовы, но не хватает зрачков. Для зрачков возьмем темный пластилин, или темно-коричневый, или черный. Отщепляем маленький кусочек, разделяем его на две части и скатываем в два шарика. Постарайтесь скатать шарики одновременно и правой, и левой рукой. Шарики прикрепляем посередине. Вот так. И слегка придавливаем. Глаза готовы. Теперь сделаем ноздри для пятака. Берем небольшое количество темного пластилина и разделяем его на две части. Каждую часть скатываем вначале в шарик, а потом в тонкую колбаску. И вертикально прикрепляем колбаски к пятачку. Вот так. Теперь нос точно готов. Осталось сделать рот. Возьмем немного пластилина и скатаем его в тонкую-тонкую колбаску. Колбаску прикладываем под пятаком. С помощью стека придадим колбаске форму улыбки. И аккуратно придавим. Теперь сделаем пятачку ножки. Возьмем немного розового пластилина. И скатаем его в колбаску.
старайтесь равномерно раскатывать колбаску и по краям, и посередине, чтобы ножки получились одной ширины и длины. Вот такая длинная колбаса у меня получилась. С помощью стека разделим колбаску на две части. Каждую часть разделим пополам. Колбаски получились немного длинноваты, поэтому лишние кусочки я отрезаю. Вот так. Теперь сделаем копытца. Возьмем черный или темно-коричневый пластилин, совсем небольшое количество. И скатываем в шарик. Шарик прикрепляем с одной стороны ножки. Вот так. И с помощью стека надрезаем шарик, получая копытца. Вот так. Первая ножка готова. Возьмем еще немного темного пластилина, скатаем шарик и прикрепим к ножке. С помощью стека сделаем небольшой надрез. Вот так. То же самое проделываем с оставшимися ножками. Берем немного темного пластилина, скатываем его в шарик. Прикрепляем к ножке и с помощью стека делаем небольшой надрез. Копытце готово, осталось последнее. Берем немного темного пластилина, скатываем его в шарик. Прикрепляем к ножке и с помощью стека делаем надрез. Отлично, все ножки готовы, осталось их прикрепить. Сначала прикрепим передние ножки. И вторую. Вот так. Задние ножки у пятачка мы сделаем чуть покороче, ведь часть ножек уходит в штанины. С помощью стека подкорректируйте длину. Берем ножки и прикрепляем к штанинам. Вот так. Одну и вторую. Посмотрите, какая красота! Наш пятачок почти готов, но ему не хватает воздушного шарика. Шарик можно сделать любого цвета. Я своему пятачку сделаю ярко-зеленым. А вы можете взять желтый, фиолетовый или любой другой. Берем небольшое количество пластилина и тщательно его разминаем. Из пластилина скатываем шарик. С помощью крабика с одной стороны слегка придавим. Вот так. Теперь возьмем проволоку или можно зубочистку. Вставим с одной стороны. А вторую сторону закрепим среди передних ножек пятачка. Если у вас дома нет ни зубочистки, ни проволоки, то просто скатайте из пластилина толстую колбаску и прикрепите к ней шарик. Наш пятачок готов и уже спешит подпевать Винни-Пуху. Ну а на этом наше занятие подошло к концу. До свидания, ребята! Куда идем мы с пяточком? Большой, большой секрет! И не расскажем мы